Фирменная технология TwinTech No Frost от Electrolux – это две системы охлаждения в одном холодильнике. В морозильном отделении применяется технология No Frost. Она очень быстро заморозит ваши продукты и не требует ручной разморозки. Холодильное отделение герметично отделяется от морозильного. Сухой морозный воздух не попадает в зону хранения свежих продуктов. Благодаря этому запах из морозилки не попадает в холодильное отделение. Также формируется оптимальный уровень влажности для долгого и качественного хранения продуктов. Динамическая система охлаждения FreeStore с помощью вентилятора подает холодный воздух. В итоге мы имеем везде одинаковые температурные значения. Продукты остывают очень быстро, даже если их лежит очень много. Зона свежести Fresh Zone рассчитана на недельный рацион обычной семьи. Пониженная температура и оптимальные условия хранения позволяют до нескольких раз дольше сохранять такие продукты, как птица, рыба и курица. Просто достаньте и приготовьте, не нужно тратить время на разморозку. Увеличенный ящик для овощей вмещает в себя огромное количество продуктов. Его можно достать, даже если дверь открыта всего лишь на 90 градусов. Благодаря телескопам он выкатывается буквально одним пальцем. Нержавейка имеет специальное покрытие АФП, нет отпечатков пальцев. Она всегда выглядит чистой, а протирать ее очень легко. Для этого нужна влажная салфетка и сухое бумажное полотенце.